Я прошу, как жалости и милости, Франция, твоей земли и жимолости, правды горлинок твоих и кривды карликовых, в виноградаре, в их разгородках марлевых, в легком декабре твой воздух стриженный, индивеет денежный, обиженный, но фиалка и в тюрьме с ума сойти в безбрежности, свищет песенка, насмешница, небрежница, где бурлила королей смывая, улица июльская кривая. А теперь в Париже, в Шартре, в Арле, государь добрый Чаплин Чарли. В океанском котелке с рассеянной точностью на шарнирах он куражится с цветочницей. Там, где с розой на груди, в двухбашенной испарине паутины каменеет шаль, жаль, что карусель воздушно благодарная оборачивается городом дыша. Наклони свою шею, безбожница, с золотыми глазами козы и кривыми картавыми ножницами купы скаредных роз раздразни.